І знову у малій залі слов'янського виконкому збирали представників малого і середнього бізнесу. Які є у вас проблеми, і на що мені зараз потрібно зробити акцент акцент своїй роботі. дабы донести эту информацию и до губернатора, и до профильного министра, и до департамента экономики и так далее. Скажу, как чиновники, мы ну, как бы немножко видим вот в, то, в той сфере, в той области, как мы можем себя реализовать в этих ресурсах. Нам бы очень хотелось услышать ваше мнение по данному вопросу и сегодня набрать вот такие вот наработки. Тож з Департаменту економіки Донецької обладміністрації надійшов лист, у якому пропонується заслухати представників малого та середнього бізнесу Слов'янська. Так би мовити, визначити, чого найбільше потребують місцеві підприємці, що претерпіли збитки та втрати. Прозвоється рещо согласно нових расценок, які були прийняті, независимо від того, що предоплата вже лежала. От для примера образного такого прийшли в магазин цивільний, купили кілограм колбаси, приходите через місяць, вам кажуть, доплатіть, а вона подорожала. Так і у нас тоже. Ми сьогодні внесли предоплату, вроде как купили эти киловатты. Подходим, Подходить місяць розчоту, подорожало на 5%. Нам вважають по новим расценкам. За останні роки проблеми не змінилися. У зв'язку з подіями літа у підприємців Слов'янська проблеми поглибшали. І податки, і кредити, і газ, і РЕМ. Сьогодні настолько подняли налог, стоїмость арінди землі для підприємців, що не практично оренда землі. что э, практически это ну, очень нужно, как раз то, что зависит от нашего города, в доле земельного налога, сколько там процентов сидит, наших городских, вот это нужно пересмотреть. Обязательно нужно пересмотреть. Это сильно большие. Третье, что может сам город сделать сегодня, да? Вот э, еще там как, посмотреть все налоги местные, которые платятся там с подоходного, с вот этого социального УНЕСКО, посмотреть, где там какая доля города, проанализировать и выйти с предложением тоже, немножко уменьшить. Понимаете, когда мы сформируем собственный пакет, то, что город сам делает, они говорят, дайте нам государство, дайте нам с Киева, дайте нам с Запада. Тогда, когда будет это дело сформировано, мы скажем, вот что мы, то, что могли мы в городе, мы сегодня это делаем. Нам не вистачає туда то туда то ребята. допомагайте нам. Тож як допомогти підприємцям? Говорили і про зменшення податків, пільгову оплату тарифів тощо. Такий собі пакет преференцій для слов'янських підприємців. Та раптом від обговорення проблем Ярослав Сікірош повернув аудиторію до змісту зібрання. Можливе надання коштів на модернізацію підприємств. Тема нашої зустрічі з вами да, це непосередньо привлечення тієї матеріально-технічної бази, яку… которую нам предоставят, да, в актуальные векторы, непосредственно требу... производства да, бизнеса, которые вы здесь представляете. И мы сейчас с вами должны подумать и сделать предложение. То, что вы говорите, да, это верно. Нам нужно вести переговоры, нам нужно искать новые рынки сбыта, искать инвесторов и так далее. Но сейчас вот у нас есть, да, вот согласно вот этой бумаге, да, возможность Получить матеріально технічну базу втім, підприємці зазначають, такі зустрічі проводяться не вперше і далі розмов зазвичай діло не йде. А в сьогоднішніх умовах працювати стало ще важче. Кредитування вкрай проблематичне, та й умови невигідні. Є думки бізнесменів і про податкові канікули для тих підприємців, що працевлаштовують переселенців. Банки практично перестали кредитувати. Ми не маємо нікаких средств сьогодні, навіть якщо б ми хотіли. будем говорить, увеличивать реализацию и продажу, мы этого не можем себе позволить, потому что фактически мы не можем привлечь средства. У нас очень много есть переселенцев, и даже создавая рабочие места, когда мы их берем на работу, мы считаем, что должны быть налоговые каникулы для этих людей. Почему? Потому что государство, они не работают, государство им платит деньги, и фактически, приходя к нам и устраивая их на работу, мы опять должны будем платить эти налоги. То есть, если мы берем с категории этих людей, мы считаем, что Ну, нам можна дозволити підприємцям города робити ваші налокове канікули для такої категорії. людей. продовження теми переселенців висловили щодо генерального плану розвитку міста, а саме врахування збільшення чисельності населення за рахунок тих, хто залишив свої домівки. А це нові житлові масиви, об'єкти інфраструктури, робочі місця. У нас сьогодні багато переселенців. Багато можуть залишитися жити в городі. А почему мы подходим к генеральному плану развития города, который должен, наверное, звучать об увеличении количества населения в городе, скажем, 150 тысяч человек. А дальше для этого, соответственно, в расчетах, сколько должно быть на количество населения каждого в каком районе, бытовых услуг, сколько торговых точек, сколько должно быть кафе, ресторанов и так далее. То есть вот это стратегия то будущего развития нашего и увеличения количества Робочих місць. до шансу залучення коштів знову таки не усі були готові. Не варто забувати і про те, що багато продукції місцевих виробників не відповідає європейським стандартам. Щоб переорієнтуватись, потрібен час, а заробляти потрібно сьогодні. А ще не усі підприємці мають досвіду написання заяв на отримання грантів. Грантам, мабуть, потрібно сьогодні добитися финансирование на вот это вот на корректировку генерального плана развития это наверное вполне возможно и нужно и актуально да скажем так сегодня вот но а что касается тактических как бы мне представляется она начать с города есть бюджет который формируется э, предприятиями которые работают на этой территории на нашей правильно но ни одно наше если брать скажем керамическое предприятие не способна сегодня и завтра выйти на европейский рынок. Потому что ни одно предприятие, которое здесь сегодня изоталит керамику, не пройдет сертификацию производства. Мы должны с вами однозначно рассматривать вопрос продвижения все-таки рынка нашего или восстановления, или дальше параллельно и на первом этапе это вот рынка, тот, который у нас был. Для этого, что нужно городу, наверное, встречаться с кем-то из представительств торговых, может быть, через торгово-промышленную палату, но восстанавливать связи, которые были, для того, чтобы сегодня люди могли кормить свои семьи и рабочих своих. Это раз. Вторая задача, значит, для того, чтобы все-таки переориентироваться на европейский рынок, а все равно рано или поздно нам это придется делать, и мы с вами в этом заинтересованы прежде всего. Значит, нужен кредитный ресурс. У предприятия нет оборотных средств, нет собственных запасов. Поэтому нужно сегодня кредитный ресурс для предпринимателя. Где его взять? Где его взять? Ну, скажем, уровень города. Это разговор с банками по кредитованию под гарантию городского совета, потому что у людей нет сегодня ресурсы для того, чтобы брать кредит под шоты. Давайте этот момент рассмотрим. Раз. А для крупных предприятий или уже бизнесменов, которые выходят на, ну, на более-менее крупный, там, средний бизнес, скажем, или малый нормальный, да, под гарантией государства. Под гарантией правительства, в международных банках, кредиты под проекты. Отже, у підсумку проблеми виявилися ті ж самі, що виявляються із року в рік. Тому слов'янські підприємці особливо не тішать себе ілюзіями. Ви правильно сказали, що нам потрібно виходити на європейський ринок. Для того, щоб нам туди вийти, нам потрібно пройти сертифікацію. Але для того, щоб пройти сертифікацію, ми повинні пройти модернізацію. Що потрібно для ось цих грантів? Ну, хто займався грантами, ті знають, що це... Що це е, ну, це страшно, тяжелая тема бумажная. Я бы здесь вот сегодня при исполнительном комитете или при городском совете создал бы такую команду, которая бы помогала предпринимателям писать вот эти гранты. Целое, вот если это управление готово, вместо меня я вам принес показатели, которые вам нужны, и вы потом сформируете и вы потом сформируете все, как надо, весь этот пакет документов, готовы это делать. Так давайте скажем, что готовы ребята вперед. Отже, у Питсонку проблемы выявились те же самые, что выявляются из року в рик. Тому славянские предприемцы особливо не тишат себе иллюзиями. Это уже не первая встреча. Пока по, форм... по общим признакам ну, ничего не поменялось. Тот же самый формальный подход. Форм... формальный подход, скорее всего для того, чтобы отчитаться перед вышестоящими организациями, которые сказали, что... Нужно это сделать, потому что ни один вопрос окончательно не был проговорен, выводов никаких не было сделано, очень много противоречивой информации. А здесь план, мероприятие, другое, быстренько-быстренько завернули, свернули, завернули. Что, чего, куда, никто ничего не понял. Понимает. Все вопросы сегодня обговорили. Сколько можно отчетов за один час написать, понимаете. И то, и то решили, и то решили, и то решили. В сухом остатке ничего. Вот это самая большая беда. Поэтому ничего не будет. Втім, в будь-якому разі за відсутності великих підприємств в момент кризи всі надії покладаються на підприємців. Саме від них залежить процвітання, як самого слов'янська, так і всієї країни в цілому.